Ну, одно позитивное в этом всем деле, что как бы хотя бы э, вот про, то есть эти протестующие, они говорят фашисты на Майдане, да, но сам факт, что вот им дают денег из-за из нас, и это уже хорошо, что хотя бы те, кто накрали, хоть, хоть какими-то там ну хоть покупкой вот этих вот присутственных мест в парке. Смотри, смотри, yes. Я бы кофе побил. Вы на протест можно интервью кого-то взять? Проходим, ребят. Ребят, проходим, не надо. Да? Прошу. Ну просто Спасибо. спросить. Хочется. Хочется спросить, вы на протест? Привет! Нет. В телевидении говорят много, а люди протест? не могут сказать ничего. Манифест равно протест. Нет. Вот списки. Нет. Все? Да, Все? Да. Вы на экскурсии, да. Да? да? А можно интервью? Вы на протест? Может кто-то даст интервью? Нет, ну, э, вот что вы идете сейчас? Против чего протестовать или за что? Против экстремизма. Против, против экстремизма Украины. А, против против а, кто а кто раскалывает? Майдановцы. Почему? Почему? Вы посмотрите, что они в западных областях наделали. а в наших областях, по-моему, порядок и в Крыму. Особенно в Невропетровской бандиты побили митингующих и в Запорожье побили. Начали все экстремисты. Может, это банда начала. То есть человек, который ехал на экскурсию, пересчитывали его по спискам, вдруг решил все-таки обозначить себя как протестующего против экстремистов вот, Ну нормально, мы засняли как по спискам их пересчитывать. Они против раскола и ну, давай, я самое давай верное послужить. тут решение президента в отставку. То есть как гарант целостности страны, если он мешает целостности, он должен уйти. Да, я тоже есть думаю, что уйти. если кто и разделяет эту страну, то явно не майдановцы. Ну, в принципе, все, мы засняли, то есть видно по спискам, всех их готовят, э, перечисляют, там тот-то есть, тот-то женщина испугана, интервью никто не дает. Фактически, э, все и так понятно. Станция метро арсенальная. Так, вот с наклейкой видишь вот такие ходят наклеивают. Кто-то пишет, maybe they like this regime. Ну, uh, they they like Soviet Union. <laughs> Они не могут еще выйти из состояния такого советского союза. Ну что, в принципе, можно прекратить трансляцию, тут и так все понятно. То есть мы включимся уже. В, э, в парк сам. Э, как бы в Верховной Раде. Или до того, следите за трансляцией. Через э, час включите, обязательно.